не может продолжать отбирать у меня роли. Это нечестно. Кэм, поздравляю! Тебе дали роль! Ты в большом кино, вот удача! Спасибо, девочки, приятно. Я так счастлива, это же моя мечта. Да, молодчина! Прошу тебя, не говори никому. Ты хочешь просто жить дальше? Как? Эта роль — мой билет в большое кино. Это вопрос выживания. Сама знаешь, как долго я к этому шла. Знаю, но... Каждую репетицию ты на меня смотрела. Оставалась со мной каждый раз. Помогала мне учить сценарий. И я знаю, куда пропадали мои заколки. О чем ты? Ты знала? Честно, все было ясно как день. И знаешь, мне тоже не все равно. Правда. Но разве я могла сделать первый шаг, если не была уверена? Я думала, а что, если это дружба? Мне тоже не все равно! Я прости, я не хотела, чтобы я призналась так. Сейчас. Почему ты призналась сейчас? Потому что я люблю тебя. И ничто это не изменит. Ты же понимаешь, правда? Да. Давай сбросим ее в реку. Надо сделать так, чтобы труп не всплыл. Надо все сжечь. И ее, и наше. Возьмем в костюмерной ее одежду. Все подумают, что она сбежала. Это все ради нас.